На фабрике все хорошо все сухо капец а на улице вообще вот такой вот бардак все плывет этот пузел меня интересовал сварочный цех здесь вот здесь стоит вода здесь стоит наверное в сантиметров 15-20 а там у меня сливается вода большой такой и весь цех уходит на заднюю а здесь вода у меня стоит Здесь я закапывал воду, проводил. Там, там все утонуло, наверное. Тут, наверное, все. Сейчас сюда пойду. Ой! Делал такую колоночку. Да, здесь утонуло. Ну, если сейчас, сейчас оно хорошо так упакуется все. Не успел закопать это все. Воду проводил новую и все это. Короче, бардак. В другой стороны, сейчас хорошо упакуется, хорошо прольется. И вперед. В общем, у нас все хорошо, у нас все целенько, все целенько, пару капелек есть, вот здесь у нас возле котла немножко потекло, по этой трубе, как я понимаю, починим, починим. А так все сухо, хорошо, комфортно, все, кому нужна мебель, мы, мы занимаемся мебелью, кто не знает, из искусственного ротанга, плетем мебель, делаем ленту сами, варим каркасы сами. Вот видите, сейчас у нас очень много ремонта. Вот это вот мы все перерезаем, получается. Это вторичное сырье. Потом мы его продаем по 10 гривен. А можем вам в экструдер его засунуть и получить за 10 гривен ленту. И будет очень дешевая мебель. Потом продам вам стул за 1000 гривен. Вы через год позвоните и скажете, что это за мебель. Вот такой мебель мы не делаем. Мы делаем мебель из первичного сырья. И будет служить она 5, 10, 20 лет. Кому как повезет, какая у кого эксплуатация будет. Вот мебель купил в Юшке. Я буду все резать, все резать ее полностью переплетай. В общем, занимаемся мебелью. Он у нас ее гора. Гора той мебели. Кому надо. Шапки профиля все наши координаты. Компания Тарико Ива. Ждем заявок.